звоню Марине, ну, Мари, мы хотите нет. Мы думали, ну вот как-то вот облегчим ему. Раз мы уже, ну, дорого стоило, я думаю, ну вот как-то мы облегчим, пускай даже, ну, мы уже на 50 тысяч тут согласны были, тут 2 коробки стоило 5 чуть-чуть с хвостиком, мы ему купили. И вот он начал пить. Потом ему второй раз купили. В итоге проходит 10 месяцев, а мы ж каждый месяц приезжаем, ну давай, может, чаще к деду поедем. Ну, хотите, верьте, нет, типа как буду чаще видеть, попрощаемся с ним. Ну так, Валера? Это я понял, про кого Наташа рассказывала. Когда-то, Да. говорит, одни поехали к родителям прощаться. Да, Теперь я понял, о ком вы говорите. Да, это мы, ну, как-то вот почаще поездим по любой причине, вот там будем придумывать, там за картошкой, там за урожаем каким-то. Вот, и потом, значит, дед, вы знаете, он же, в принципе, понимал, вот, и говорит, не говорит это, значит, хата красилась родительская на нашу свадьбу, это 25 лет назад. Перед свадьбой они красили хату. Он же, отец думал умирать и думает, покрашешь бабе хату, що ж вона одна остається, я же уже, ну как, об этом никто не говорил, но все об этом мы понимали. Вот, с ним никто напрямую не говорил. Вы знаете, приезжаем тут раз, хата как теремок стоит, лучшая на улице. Тот у бабы штакетнички все по огороду новые повыстругивал. Во дворе порядок, дров заготовил на 2 зимы. На помидоры палочки поподбивал, рассказал, где они там лежат. Тут проходит месяц, мы ездим, 2, 3, 4, полгода. Звоню, мам, ну что, как дед? А он, да, начал, все хорошо. Приезжаем, ну, так я перескакиваю, 10 месяцев проходит, она мне звонит, говорит, дед в больнице, боже, что такое, мам, мы ж только были у вас на 8 марта, у него, ну, я буду откровенно рассказывать, у него пошла, значит, кровотечение открылось с заднего прохода. Я говорю, мам, вы не скрывайте ничего, это, наверное, у него раскладывается печень. Рассказывайте все, берите все свои киевские документы, МРТ, куча анализов, 2 института. Все признавайтесь. Значит, деда положили, говорю, мы будем. Деда положили в больницу, она звонит и говорит, ты знаешь, сказали врачи, гемоглобин у него 126. То есть при желудочном кровотечении у него не может быть такого гемоглобина. Его готовили в институте на операцию, у него сахар был 10. Ему сказали, для операции вам сахар любым путем надо сбить на 6. У него сахар 4. Да. То есть, его берут на УЗИ. И этот врач, который делал ему УЗИ, говорит, Григорий Николаевич, ну я не знаю, какими вами словами сказать, я делала вам УЗИ тогда и сейчас, ну вот вы знаете, я не знаю, как вам сказать, но мне хочется вам сказать, у вас новая печень. И свекровь, да, ну в итоге свекровь его забрала на 2-й день. На 2-й день, когда я ему вещи привезла в больницу, дед говорит, выходит из УЗИ кабинета и крестится. Дед никогда не верил в Бога. Она говорит, я подумала, что уже все. Ему там сказали, уже, наверное, все. А он говорит, Света, тебя зовут в кабинет. И она заходит, а там уже, то есть на 2-й день врач первый не поверил, а позвал еще жену свою, она тоже, ну, и вот они там смотрят, они не понимают. Она говорит, вот как, вот что вы делали? Ну, вот тогда я вам расскажу, там сын мне какие-то там брошюрки дал, я вам расскажу. И вот на сегодняшний день, когда 3 года назад мы, значит, ну не мы, это 2 института деду сказала, эмболизация печени 70% удалять, я говорю, а как же он жить будет? Ну, можно жить с 30%. Вот, ну и вы знаете, случайностей, наверное, не бывает. Если вот мы познакомились с этим продуктом, ну, дабы помочь Кириллу, сыну нашему, а оказалось, вы знаете, вообще ситуация, ну вот мы спасли фактически жизнь. И сейчас, на данный момент, он на диете, конечно, строгой был, вот как сказали ему, ну, даже свекровь сказала, что, ты знаешь, Алла, наверное, он просто очень хотел жить, ну, вот так, чтобы мужчина соблюдал диету. Я, говорит, могла и 100 грамм выпить, ну, как и в селе. И, говорит, и колбаса, и сало у нас, мясо, поросенок до сих пор вот живет. У меня есть фотографии в этом году, мы 2 месяца. В сентябре мы ездили, он помогал нам разделывать этого поросенка, свежена, все. Но он говорит, не любая женщина выдержит еще такую диету, вот как он сделал. Ну, и до сих пор тоже вот
Как он принимает сейчас? Вообще он, сначала мы ему все расписали, как он принимал. Пакетами он, конечно, не ест. Ну, ложечками он тоже не ест, вот так высмоктал, завернул, прищепкой зацепил и в холодильник положил. До этого у нас был один кор, а вот сейчас у него, так подозреваю, кор уже закончился. Он сейчас нам деньги дал на коробку сола, ну вот ждем. Ну вот.